В этом видео мы приоткроем завесу тайны и дадим ответ на вопрос, что будет после эпохи постмодерна. Это видео я считаю одним из самых важных, поэтому советую вам досмотреть его до конца. Когда мы рассматриваем логику исторического процесса через чередование мировоззренческих парадигм, традиция модерн-постмодерн, то у нас закономерно возникает предположение, что после перехода традиции в свою противоположность, в отрицание, должен последовать этап отрицания и произойти возврат к некой новой традиции. В одном из видео я уже говорил, что никакого возврата к традиции после эпохи постмодерна быть не может. Однако это верно только отчасти. Действительно, если мы понимаем постмодерн как диалектическое отрицание традиции, то он должен смениться на некое новое утверждение. Но это уже будет не традиция, а такое мировоззрение, которое по форме будет традиционным, но по содержанию будет полностью традиции противоположно. Это будет некий синтез традиции и антитрадиции, синтез монотеизма и богоборчества. То есть постмодерн по сути останется постмодерном, но примет форму традиции. Эта парадигма в зародышевом состоянии существует уже сейчас в виде определенного религиозного учения, о котором сегодня многие наслышаны и которое считается традиционным. Но пока что это учение еще не овладело массами. Русский философ Алексей Лосев на основе анализа диалектики исторического процесса сделал вывод, что это учение выйдет на арену в финале мировой истории. В 1929 году он изложил свои мысли в рукописи, которая была найдена и издана лишь в 90-х годах под названием «Дополнение к диалектике мифа». Я вкратце изложу его идею, но для начала нужно рассмотреть термины и логику, которые Лосев использует. В основе лосевских построений лежит понятие мифа. Для простоты понимания можно считать, что миф или мифология – это то же самое, что и мировоззренческая парадигма. Так же, как парадигма – это некая ментальная структура, оформляющая наше видение мира, точно так же и миф – это та оптика, которая обусловливает наше мировосприятие, фундамент того, как мы понимаем мир. И аналогично тому, как мы выделяем в истории три главных парадигмы – традицию, модерн и постмодерн, Лосев выделяет две основных исторических мифологии – авторитарную и либеральную. Авторитарная мифология соответствует парадигме традиции, либеральная мифология соответствует парадигмам модерна и постмодерна. Кроме того, поскольку Лосев диалектик, он вводит понятие абсолютного мифа. Ведь если что-то изменяется, значит оно содержит в себе неизменную основу. Если есть разные исторические мифологии, значит есть некий первичный, надисторический миф, который проявляется в этих относительных мифологиях. Его Лосев называет абсолютным мифом. Абсолютный миф – это, говоря простыми словами, истинное мировоззрение, абсолютно адекватное мировосприятие. Такое мировосприятие было у человека в первозданном мире, когда он еще пребывал в единстве с Абсолютом. И такое мировоззрение будет у людей в Царстве Божием, когда мир вернется к единству с Абсолютом. То есть абсолютный миф – это вечная первооснова всех исторических мифологий. Это явленная и абсолютная истина. Переходя в инобытие, абсолютный миф превращается в относительные исторические мифы. Каждая реальная мифология берет какой-то отдельный момент абсолютного мифа и выдвигает его на передний план, делает его основным в мировоззрении людей этой культуры. То есть каждая историческая мифология по-своему интерпретирует абсолютную мифологию. Авторитарная мифология основывается на утверждении абсолютного объективного бытия и абсолютной истины. К такой мифологии относятся восточная мифология, индийская, персидская и египетская, античность и христианство средневекового типа. Между ними выстраиваются диалектические отношения, в которые мы сейчас не будем вдаваться. Сегодня мы с вами смотрим на мир через призму либеральной мифологии. И обратите внимание, насколько под действием этой мифологии в нас изменилось отношение к слову «авторитарный». Когда в нашем обществе говорят «авторитарная система» или «авторитаризм», то подразумевают что-то очень плохое. Хотя на самом деле это слово означает лишь то, что в данной системе есть высший авторитет. Любое традиционное мировоззрение авторитарно, потому что в нем есть система авторитетов – от высшего, божественного до низшего авторитета родителей в семье. Но постмодерн и либеральная идеология ведут с такими иерархическими системами непримиримую войну.
Именно авторитарная мифология стремится воплотить на Земле вечные идеальные образцы, стремится познать абсолют. Но вследствие разных исторических условий не все мифологии авторитарного типа делают это адекватно. Наиболее адекватным воплощением абсолютного мифа в инобытии является христианство. То есть христианское учение – это наиболее полное выражение абсолютной истины. Почему это так, я, возможно, скажу в отдельном видео. Авторитарной мифологии противоположна либеральная мифология, которая вместо утверждения абсолютного бытия утверждает только бытие относительного человеческого субъекта. Здесь все свойства объективно-онтологические переносятся на субъект, который поэтому не может не чувствовать себя свободным от объективно-онтологических ценностей. Либеральная мифология включает в себя мифологию Возрождения, европейский рационализм и эмпиризм, немецкий идеализм и социализм. Нужно отметить, что данную работу Лосев писал в конце 20-х годов прошлого века, и тогда социализм был последним типом общественной формации. Что будет после социализма, никто не знал, так же как мы сейчас не знаем, что будет после постмодерна. Однако, хотя в то время эпоха постмодерна еще не наступила, Лосев смог предсказать ее появление, опираясь на диалектику. Только обозначил он постмодерн другим термином – анархизм. Как мы знаем, основной признак парадигмы постмодерна – это отрицание любой иерархии, любого авторитета, любых начал. А это есть не что иное, как анархизм. То есть под анархизмом имеется в виду не анархия как состояние общества, а, так сказать, анархия в головах. Отрицание любых принципов и авторитетов, что мы в наше время воочию наблюдаем. Итак, все либеральные мифологии строятся на примате человеческого субъекта. И вот, согласно Лосеву, должна образоваться и такая мифология, которая бы объединяла в себе и достижения либерального мифа – индивидуализм, социализм и анархизм с их атеизмом, и принципы авторитарной мифологии – утверждение некоего абсолюта с религиозным поклонением ему. Только абсолют этот уже не может быть идеальным и трансцендентным, потому что либеральная мифология это все отрицает. Значит, абсолют должен быть имманентным самому человечеству. В этой мифологии человечество, или какая-то его часть, должно стать единственным Богом. Авторитарные мифологии пытались воплотить истину на земле, пытались строить земную жизнь по небесным образцам. Либеральные мифологии отрицали абсолют и небесные образцы и пытались строить земную жизнь по чисто человеческим меркам. Новая мифология будет утверждать, что абсолют – это и есть нынешнее земное человечество, и только этот абсолют и может изменить мир. Это будет построение Царства Божьего на земле, не в переносном, а в буквальном смысле. И под Богом здесь будет пониматься само человечество. Согласно Лосеву, такая мифология возникнет на основе учения Каббалы. Каббала учит о том, что Израиль есть осуществленное тело Божие, то есть сам Бог. Отличие Каббалы от христианства заключается в том, что в христианстве есть учение о спасении человека Богом. Каббала же учит о спасении Бога человеком. Бог тут нуждается в Израиле для своего спасения. Мировые судьбы Израиля есть судьба самого Бога. Израиль – подлинный и единственный Сын Божий, составляющий вместе с ним единую и нераздельную субстанциальную сущность. Таким образом, ясно, что Каббала есть именно та самая мифология, которая идеально осмысливает либеральную, социалистическую и анархическую стихию. Поскольку Каббала учит об абсолюте, она имеет форму авторитарной мифологии или традиционного учения. Но поскольку этот абсолют есть не что иное, как Израиль, то Каббала содержит в себе и все качества атеистической либеральной мифологии. Как говорит Лосев, это есть религия атеизма, атеизм, возведенный на степени религии. Таким образом, получается, что Каббала – это синтез авторитарной и либеральной мифологии, или в наших терминах это синтез парадигмы традиции и модерна-постмодерна. Как таковая, данная мифология есть полная противоположность абсолютного мифа, то есть полная и строгая противоположность абсолютной истины. Это мировоззрение антибытия. Такое понимание Каббалы может показаться несоответствующим тому, что мы можем о ней сегодня узнать из публичных источников. Эту трактовку Каббалы Лосев позаимствовал у Бориса Столпнера, который известен философом как переводчик Гегеля. Столпнер был еврей, марксист и специалист по Каббале. О себе он говорил так: «Я восполняю книжное мое знание Каббалы опытным знанием. Я не каббалист, но я с детства был окружен хасидами, имевшими отношение к Каббале.
Как мне кажется, мнение Столпнера о Каббале можно считать достаточно авторитетным. Сложно сказать, ляжет ли в основу новой парадигмы Каббала в ее оригинальном виде, или же она претерпит изменения. Современные исследователи отмечают, что в наше время Каббала приобретает очень много черт идеологии New Age, а для учения New Age как раз характерно отождествление человечества и абсолюта. Здесь мы находим и учение о становящемся Боге, и учение о продолжающемся творении, и учение о переходе коллективного человеческого сознания в новую сверхчеловеческую фазу, в период эры Водолея. Очевидно, что все эти идейные тенденции ведут к дальнейшему обожествлению человечества. И несложно представить, что в таком обожествлении человечества Израиль займет свое лидирующее место по, так сказать, праву первенства.